Латвия, день 3. Короче, всем доброе утро. Вернее, уже добрый день. У нас 2 часа дня. Вот. Находимся мы на парковке какого-то магазина. И едем мы, короче, в сторону... Сегодня мы сняли домик. Такой. На 2 семьи. Там с бассейном, с сауной, с джакузи. Будем отдыхать семьями, поэтому нам ехать, короче, 70 километров. Вот, купили вот такую штучку перекусить сейчас в магазине. То есть это селедка под шубой. Просто продается у них как на прилавке. То есть у нас в Германии такого нет, поэтому мне очень сильно захотелось. Блин, как всегда, бургеры. Ну, таких тоже нету. В Германии. Другие? Угу. Это фейсбургер. У них свой. Собака наша там сидит, как всегда, обиженная. Так что едем. День 3. Отпуск продолжается. Все по красоте. Вчера, кстати, нормально посидели. Я даже у меня просто камера выключилась. Поэтому я не смог завершение заключить. Так что вчера было все топово. Сегодня продолжаем. Так что едем. Так вот Ангелина открывает пиво, посмотрите. У нее тачка пива. Она мне не давала его. Как бы. Пойдет, да. Хуже уже не будет, это нормально. Он там. Кушаю бургер и ем. Кстати, везде 70, ну там 90, 70. Всю дорогу так. Больше 100 нельзя. Вот. Нормально? Да, все машины теперь. Не буду. Все липкое теперь будет там, да. Ну ладно, не страшно. Не будет. Подъезжаем. Подъехали, короче, к этому апартаменту. Так он выглядит. Наш домик маленький. Там хозяева, походу, живут, наверное. Что, ребят, пойдемте. Первые впечатления. Да достала эта собака. Вот собака пищит. Давай выходи уже, эй. Короче, тут бассейн есть. Там есть терраса. Надо сначала договориться. Там уже... Короче, вот так это все выглядит. Это свет. Бери. Антон мангал. Смотри, дом. Да, посмотрите, какая... Вот кубла топится. А, да. Кубла. Короче, такой вот домик классный. Надо найти хозяев теперь. Да. Наверное, они живут либо в этом соседнем доме. Не, ну прикольненько. Сейчас будем поподробнее снимать. Алло. Никого нет. О, Бери сразу какает. Да. Просто нам в туалет надо. Что, пойдемте обойдем. Скорее всего, они там живут. Вон. Да-да. Такой котик. Вот, с другой стороны вот так вот выглядит. Территория есть твоя.
Ну что, сейчас хозяин придет, мы тогда это возьмем ключи и уже тогда поснимаем внутри. Взяли мы этот домик на сутки. Так что, let's go. Ну что, получили ключи, короче. Давайте начнем видеообзор. Это, короче, вход. Вот. Здесь получается такая гостиная. Столики, зеркальце, вот. Телек здесь есть, Wi-Fi, все дела, короче, какие-то подушки. Здесь окно идет с таким вот видом на садик. Лампочка, диван. Грязноватый какой-то. Холодильник. Пустой. Работает. Цветочки, небольшая кухонка. Все аккуратненько. Чистенько относительно. Вот, идем дальше. Берри, короче, весь отпуск. Кайфует. Так, идем дальше. Получается 3 комнаты. 3 комнаты здесь. Одна вот такая вот, короче, двухспальная, плюс для ребенка. Опять же такой вид сверху уже. Чистенько. Хорошо. Кровать жесткая, отличная. Чувствуется, что запах очень хороший. Тут получается одна такая, 2 одинарные кроватки. Тоже вот, наверное, там хозяева живут, я предполагаю. Потому что вот это на их территории. Короче, здесь 2 одинарных. Здесь еще одна. Тоже для 2 взрослых получается. Пахнет баней. Эвкалиптом каким-то. Походу, баня будет на эвкалипте. Как-то вот так, короче. И все, как будто бы. То есть, какую это спальню возьмем? Сейчас мы будем ее тестировать. Кровать пока не. Да. Короче, вот так вот. Вроде как-то кажется, что она больше, да, с улицы. То есть, это же мало. Или это твой видно только? Только он какой большой такой. Ну да. Что-то не то. Так, туалет. Я уже там его пробовал. Чистый тоже. Вот. Здесь. Видно, что новый ремонт сделан. Либо это новострой. Здесь, короче, душевая. Вот. Тоже чистенько, черный. Такое все со стилем, с дизайнерским сделано. Очень такое интересненькое, я бы сказал. Потом здесь у нас выход. Вот тут, короче, непонятно что. И тут уже идет выход. Вот сюда вот. А нет, получается, это полностью здание. А вот оно с улицы выглядит намного больше. То есть заходишь, тут как бы так уютненько. Но тем не менее. Здесь вот баня, короче. Тоже, наверное, это, наверное, сауна. Не, ну круто. Я говорю, очень хорошо, что здесь чисто все и так, ну, ново. Все новое. Кис, ты пошла тестировать? Сейчас я приду. Так что сейчас еще вокруг. Так, давай. Короче, сейчас мы протестируем кровать и потом я включусь. Я их уже покачал. Все. А та комната еще? Там еще одна кровать. Короче, Ангелина будет дрова мочить сейчас. Сейчас мимо, стопудово. Ты нормально? Чего? Ты тебе ногу чуть не вхерачила. Сейчас бы контент был бы.
Ты должна вот так вставать нежно. Из-за плеча. И теперь его поднимай вместе и херач. Вот так. Я помню, как так. Короче, женщины вот это вот дела, это, конечно, несопоставимо. Оно сырое просто. И топор маленький хоть. Да, я попробую. Сейчас неудобно, что-то. Да. Короче, нам нужны дрова, и мы не взяли ни угли. Наверное, надо его не написать. Да. Короче, ни дров, ничего не взяли. Какие-то полусырые. Вот щепки. Ну, они так прогорят быстро и все как бы. Ну да. И потом побольше дровины кидаешь, все. Брейк-Сити Бич, Брейк-Сити Ой. Бич. Ой. Я хочу естественно быть. Короче, вон банда приехала со вчерашнего дня. Чао. Привет. Приехали с другой стороны вообще. Да, мы тоже. О, встреча. Встреча. Она такая, опять ты, а? О, прикольно, там можно этот костер сделать. А у вас есть угли? Нет, она написала, что они должны быть здесь. Угли? Ну, Дрова есть, а углей я не нашла. сейчас будем искать угли. Или сразу на поток. Короче, банда приехала, сейчас будем начинать. Пока что я порублю чуть-чуть. Короче, кайфуша. На гамачках. Такая вот атмосферка. Пивасик. Кстати, вот это вкусное пиво, ихнее местное. Продается много. Банда там. Собаки. Своя атмосфера, короче. Сейчас разожгем мангал. Пожарим мясо и потом будем шить в баню. Снимаю, а потом, короче, идем в магазин местный. Сейчас мы с Игорёхой здесь купим еще там, докупим то, что нам надо. И потом уже тогда включится. Ладно. Это автобус здесь. Вокзал. А, тут туристический автобус. Ну да. Короче, поели. Все наелись, вот пивасик, как всегда. Наша любимая Лина решила шейкнуть свой желудок. Только на голову не падай. Через голову, да. Я представляю, что там в кишках сейчас творится. Классно было. Иди научи Амельку. Амелия, стой, подожди, сейчас. Стой, я вертушку сделаю еще раз. О, уже уверенней. Так что давай. Надо прям поджимать и так. Ты в кружок сворачивайся. Стой. Тихо, ты сейчас меня пришибешь. И в кружочек прям. О, да, да, да. У них все равно ночь. Давай. Но сейчас она У меня с поблюется. головой закружилась, когда на нее смотрю. Да, да. Мы просто, я ее учил, как через голову прыгать. Серега тоже умеет. Сейчас басик. А ты умеешь это делать? Да, да. Так он меня и научил. Эй!
Вот собака тонет. Берри, иди сюда. На, подержи камеру. Снимай ее. Иди ко мне. Ко мне. Девчонка. Нормально. Я тебя снимаю. Поснимай, да. Давай, спасибо. Короче, собаку испугнули. Собака, тебе все нормально. Собака-купака. Только не надо. Тебе Короче, что, купаем понравилось? собачку немножечко. Только не прыгай меня. Берри, пойдешь что? Пойдешь? Купаться. Как тебе? Зашло? Нормально. А ты когда пойдешь купаться? Когда Давайте ты тоже меня так. Давайте как нет, бы. Да, давай. Нет. Ну, я шучу, ты чё? Все разливаем или что? Мы сейчас от пива только спать будем. После пива спать? Да, нормально. Состоялся первый заход в баню. Мы уже окунулись в бассейн все. Сейчас я еще добавляю, короче, в баньку немножечко водички. Мы заходим, второй заход делаем. Здесь еще сейчас проветриваю здесь. Короче, сейчас добавлю еще немножечко и потом побежим в бассейн. Короче, после первого захода Арнес балдеет. Такой джакузи есть. Я Да, чё, Берри? Сейчас я приду, так чуть-чуть. с GoPro прям туда прям Ну вниз. да, она Так вот- она же его мы же ее допустила. тестировали. Смотри, Арнес плюскает. Да, он кайфанул, кайфует там. В это время проверяем шашлык. Да. Проверяем немножечко угли, насколько они там. Сейчас будем вторую партию шашлыка делать. Там одна упала. Эй, Там одна упала камень. да, я вижу, ничего не будет. Ну все, короче, сейчас второй заход в баню пойдем. Сейчас я охладятся. Вот это вот настоящий латвийский шашлык из Белли. О, собака, нет собаки. Байли сделали, да? Да. Вкусная будет. Так что дожарили крайний шашлык. Сейчас будем наяривать. День идем. Напарились все красные, походу. Солнышко еще светит. Время сколько? 7 уже? Как настроение? Отлично. Кайфуешь тоже? Все задымило там? Нет. Так что сюда она стала, да? Да, шашлычки. Забудьте. Нужно сюда после Просто я не люблю ждать никого. Да. О, а после баньки это, конечно, мощь. Всем советую. Кис, давай прыгай тоже с разбега, потом пойдешь в баньку. Я после бани пойду. Давай сейчас, я хочу заснять. Я после бани. Кис, давай сейчас. Не хочет. Короче, кайф неописуемый. Пару заходов еще обязательно мы сделаем. Сейчас сальтухи поделаем, все дела. Ты хочешь сальто в старых водах? Ари. А, нормально? Это мощь, короче, ребята.
Ангелина не хочет. Сыт. Берри у нас замерзла. Девочка сидит там. Вода, кстати, здесь кипяточная. А, блин, тебе не горячо? Ты только что орала. Вода, короче, очень горячая. Что за взгляд? Шашлык, машульк. Дожарили мяско. Папа, иди сюда. Нужно привыкнуть. Давай. Сначала чикать, а потом Ауа! Горячо, блин. привыкнуть. Если я прыгну, она развалится. Короче, кайфы. Согласен? Больше не жёг? Ну, сначала жглось, теперь нет. Вещество. Да. Все, кайфуем. Я еще одну сальто. Без этой штуки только. Хочешь, я на руках сейчас туда? Мам, чего ты рисовала? Короче, вот завершение вечера, у нас уже темнеет потихонечку. Все напарились, купались. Мама, посмотри, пожалуйста, Собаки стоя. как сюда дерутся уже какой Какие час. зубы? Зубы большие, да. Так что все, чуть-чуть еще и пойдем переодеваться. А, вот. Где эта херня? Где эта херня была? А вот он, вот. Вот, короче, майский огонь. Не подливай масло в огонь. Напоследок. Решили Это зайти. херовая. Да, она что-то вообще не, она походу просроченная. Просроченная. Не, ну реально вообще не горит. Не, она горит просто. Она... Прям как в доме 2. Ну хотели, да, хотели костер, пожалуйста. Ну это пусть Сейчас рехалтует. будем. Ну а какой еще надо? Да? Навка пойдет. Некоторые, знаешь, что кайф ловят от этого всего Не, костра, ну там, да. разжигают, там, да, чуть-чуть. Некоторые вообще вот как, знаешь, как ты любишь, вот до последнего сидеть в сауне, некоторые до последнего вот, спичку одну дают, и типа квест такой, с одной спичкой надо разжечь костер, тогда он там, блин, сначала маленький, потом большие, чтобы Ну, когда да, ты только время зажег, есть, чтобы да. у тебя момент был этот вот. Да. Как-то так. Потому что сейчас мы разожжем майский огонь. Так что вот и так. Йоу-йоу-йоу, чуваки, короче, мы сегодня напарились. Вот это наша финишная прямая. Сегодня как минимум вышел на связь. Не допились до такой степени, чтобы не могли выйти. Но тем не менее, наш вечер завершается. Мы сейчас еще сделаем костер. И после этого мы пойдем смотреть фильм. Вот здесь вот лаунж для всех. И потом спатеньки. Так что всем доброй ночи, ребята. До завтра. Завтра будет новый контент. Так что ждите видео.